когда хочется покушать, но в загнивающем западе у тебя нет денег, то приходится ходить и собирать бутылки. Вот. Смогли с бомжами подраться за два пакета. И сейчас мы пойдем сдадим и получим какие-то копейки, но тут просто в этой стране на западе вообще по-другому не выжить и постараемся пойти купить себе что-то покушать правда режет глаза, никто не хочет видеть эти страдания не, не ищите лучшей жизни, вы всегда будете менять ее на плохую живите и работайте там на заводе всегда вот я тут тоже работаю, но мне не платят, мне просто говорят приходи, а то... а то еще и не дадим тебе собирать бутылки на улице, чтобы ты мог поесть вот, процесс заработка. С таким запахом, правда, уже и кушать не хочется. Ебать. 172 доллара. Вы видели, сколько у нас было два пакета больших? И это 10 долларов. А там 172 доллара. Вот. А у нее было 172 доллара. Теперь можем позволить себе поесть следующий раз через две недели. Можем в этот раз сэкономить, я нашел нам покушать. XL 22 доллара, Medium 12 долларов. 10... А, я уже забыл про этот прикол. Не, получается, не, не купим. возьмем за кредит, не, съесть. а, не переживай. а еще тут какой-то выигрыш в 2,5 миллиона долларов 1 июля по 25. А, заходим? А, не заходим. не а, я, я проверила уже. Да. Hello. Прикольно. Возьмем сразу готовую или как? Section, Я думала, можно по одному кусочку, типа. А тут можно по одному кусочку. Ну, больше один. Мне изначально показалось, что кто-то нам приготовит отдельно каждой пиццы по кусочку. Одни а мы возьмем то, что было уже готово. Дурак. А, ну вот из тех, которые готовы. Ну. Okay, я возьму а вот это Okay. Я Okay, so uh, we'll take four slices. Uh, one of those, like in the middle. One of each. This one, the barbecue chicken, Hawaiian, and special. Yes. And the cheese plus for one. Is it to go? Yes. Uh, yes. И вы можете получить тикет на скретч вы можете выиграть любые специи О, круто, спасибо Удачного дня Да, тебе тоже И что там? Заклеено Скретч? Да Но оно тут заклеено, я хуй знаю, что тут скретчить И что там? Литровый напи Прикольно yeah. Там можно было посидеть, но там музыка играла и я что-то не сильно хотел сидеть Мы на балкон вышли посидеть Ты обратила внимание, что один кусочек на пиццу Это барбекю Соус такой, как и везде на самом деле, барбекюшный Да без вкуса Ты кусочек мяса не вкус. Может, а это, наверное, самое челканье? Это одинаковое, кроме этой, тут из-за соуса, вон он берет. Mm -hmm. А что твоя? Сырно. Вот. За 4 кусочка обошлось где-то 12 долларов. Кусочки большие. Если выбирать между две пиццы, я бы, наверное, выбрал тут. По двум причинам. Потому что она ближе. Она больше похожа на ту пиццу, которую я привык есть. Тут тоже, кстати, соотношение теста и начинки охуевшие. Но мне она больше нравится. Тесто слаще, оно якобы более приготовлено. Бо... был Не очень приготовлено. Оно было таким влажным, приклеилось к зубам. Моя надеюсь, что мы когда то попадем на сырную пиццу, и какие бы, типа, бищенный, что один сыр. Ну, ты можешь вроде попросить. Не, в принципе, в Европе, если делают, типа, сырно-пейцо, она всегда с какими-то необычными сырами. А, типа, не только желтый сыр и моцарелла. А. Там какие-то... Хотела сказать, копченый. Но копченый, по-моему, тоже мне понравился. Ага, да, обычно там. С плисневой. А. <laughs> Сыры с плесневою. вот. Мы можем взять сырную, положить Всяка... в холодильник, она мургокола. полежит рикота и так далее. А. А. план, что ты его озвучил, мне не понравится. Ну, я думаю, что мы просто брали пиццу в двух, которые просто take and go. И вряд ли там сильно вот в бизнес-плане было, чтобы заморочиться о том, о каких-то изысканных сырах. Я думаю, если прям отдельно в пиццерии, где люди приходят просто посидеть чаще всего, то там, возможно, будет такой выбор. Выбери, поищи, мы сходим туда, поешь своих сыров, с тестом пицца. Итальянцы, вы одобряете эту хуйню? А вот эту? Я думаю, поки нема ананаса на пицце, они ее одобряет Вот вроде лежит. Нет, это курка вроде. Да, это курица. И что, а -а -а. в итоге ты выбрала бы дип пиццу, Чикаго, чи вот это, как она вообще называется, Fresh Slice Kid? Ну, все, наверное. Ну, там то действительно, там то, она прикольна, вот так, на один раз. Все, я не могу быть. А вы доедаете бортики? Ты не доедаешь, если а не хочешь есть или а не доедаешь, а наелась? Я наелась, а и не могу больше все. А в целом я их доедаю, если какие-то соусы. А. Або легко хотя бы просто с чесночком даже. Кайф. Ну, в целом, если не брать собственные впечатления и а рекомендовать, ты же порекомендовала чекать пиццу или фреш-слайс пицца? Залежить на яку вазі. Бо типу, якщо ти кудись йдеш, і от по дорозі в тебе оця точка з кусочками, непоганий перекус, в принципі. Бо вона достатньо смачна і, і швидко, бо вона вже готова піцу просто підігріває. Приходиш, береш і даєш і їсеш. А там ту, Чикаго, ДИП, мне кажется, что типа, это уже под какие-то пати, типа, знаешь, на, на тему там какую-то конкретную, типа, Америка. Здесь Америка. Ну, типа. И вот под, под такую штуку, окей. Вообще, кто что любит больше, я не знаю. Є люди, которые прям очень сильно топлят за вот эту чекагу а есть які прям, что а нет, такие итальянская на она наепишет, ну, а ненекуматисте, как можно. Если брать меня, то я в целом предпочитаю тонкое тесто, не потому что я за итальянцев топлю, при... дома готовят сюда пиццу. Она квадратная, и она такая прям как будто... <laughs> это большой бутерброд. И мне всегда хотелось пиздюком из села есть пиццу, которая тонкая. И, возможно, это отбилось у меня в голове. Но я все равно вижу, что ее вижу так более красивой и вкуснее, ну, чем наш, она есть. На что тебе то тесто, если ты можешь начинку есть? Типа, чисто, просто, чтобы тримало чуть-чуть тебе начинку. Все. О. Типа, хлебом могу и просто поесть.